екстракт лікує нежить, а не симптоми. Обирай доведену ефективність синопред екстракт. Путин плюнул Трампу в лицо и достал дубину шантажа. США готовы бить санкциями и для этого ждут Европу. Симоньян на последнем издыхании готовится стать ближе к земле. Главные новости дня и покажем и расскажем здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я Ирина Узлова. Энергетический террор Кремля продолжается. Россия атаковала объект тепловой генерации в Киевской области. Во время массированного обстрела он получил повреждения, сообщили в украинском Минэнерго. Цель обстрела, очевидно, нанести еще больше трудностей мирному населению. Террористы стремятся оставить без света и тепла украинские дома, больницы, детские садики и школы. Объекты генерации, системы передачи и распределения электроэнергии, газовая инфраструктура – это не военные цели. Враг четко понимает, осознанно бьет по критической гражданской инфраструктуре, заявили министерстве. Напомню, при этом в России уже даже не скрывают, что намерены продолжить атаки именно на энергообъекты. В прошлый понедельник в Китае во время встречи с премьером Словакии Робертом Фитцем Владимир Путин буквально это и подтвердил, нагло соврав, что, мол, Россия никогда не била по энергетике, а лишь наносит ответные удары на украинские атаки нефтяной отрасли. Да Путин врет, как дышит. Сезон ударов по энергетике действительно начался, но НПЗ тут ни при чем. Мало того, что энергетический террор Путина не прекращается и волнами возвращается с осени 2022 года, так в этот раз враг долго и тщательно готовился, проводил разведку. Военный обозреватель Богдан Мирочников отмечает, что примерно полтора месяца назад ожидал начала этого раунда бомбежек нашей энергетики. И добавляет, да, зима будет тяжелой, но как будто бы все предыдущие зимы у нас были легкими, не были. Мирочников даже не советуют запасаться Парбанками, генераторами, зарядными станциями и прочим, ибо все это у нас уже давно в личных арсеналах. При этом советую скооперироваться, поговорить с соседями и ставить генераторы на многоквартирные дома. Враг хочет нас сломить, враг хочет нас всех убить, но ему это не удастся. Вот почему мы должны сейчас особенно крепко помогать войску, помогать фронту, ибо от каждого из нас зависит, где будет этот фронт весной. Дроновые удары РФ по электростанции в Киевской области не будет иметь существенных последствий для энергообеспечения украинцам, кто еще этого не сделал, все же стоит максимально обеспечить себя альтернативными источниками питания, генераторами, зарядными станциями, парбанками на случай аварийных отключений. Ведь энергетический террор врага продолжается, отмечает энергетический эксперт Геннадий Рябцев. Да, есть повреждения. Что-то было выведено из строя. Нужно ремонтировать, снова запускать объекты, отметил он. По словам Рябцева, полностью защитить такой большой объект, как электростанцию от дроновых атак, невозможно. Если ее строить защищенные, тогда это можно. Допустить. В противном случае можно защитить наиболее уязвимые объекты. И это делается. Но защитить от попаданий все нет, говорит эксперт. При этом Рябцев убежден. Риск повторения в 2022 года крайне невелик. В то же время повторение масштабных блекаутов в 2022 году маловероятно. Кроме нехватки генерации, в то время было недостаточно мощностей для передачи электроэнергии. Это приводило к отсутствию или минимальным отключениям электричества в отдельных регионах, тогда как другие области часами сидели без света. Но сейчас резервы мощностей для передачи электроэнергии есть, уже значительно больше распределенной генерации. Главное сейчас ускорить процесс ввода в действие небольших энергетических установок, часть из которых уже приобретена, но не присоединена к энергосетям. С начала 2025 года количество российских авиаударов по Украине увеличилось более чем в пять раз. В июне и июле РФ запустила рекордное количество беспилотников, комбинируя их с ракетами. Фактически враг начал одновременно запускать больше дронов, чем за месяц ударов в 2024 году за раз, говорится в анализе «Вашингтон-Пост». Этим летом в Украине не было тихих ночей. В июне и июле оккупанты запустили суммарно 11 739 беспилотников, что является рекордом с начала полномочий масштабной войны. Также россияне за два месяца атаковали Украину четырьмя сотнями тридцатью тремя крылатыми баллистическими ракетами. В июне и июле в результате российских воздушных атак погибли 518 мирных жителей, еще более 1500 человек получили ранения. По данным мониторинговой миссии ООН по правам человека, в Украине июнь и июль стали самыми смертоносными месяцами для мирных жителей страны за последние три года. Сейчас в одной атаке используется больше дронов, чем было бы за месяц ударов в 2024 году сказал журналистам старший научный сотрудник фонда Карнеги за международный мир Майкл Кофман Кроваво взвешено, продумано. Россия сейчас намеренно идет на максимальную эскалацию, убеждены западные эксперты. Удар по Кабмину это взвешенный и продуманный элемент стратегии Путина. Крупнейшее сначала вторжение российской ракетно-дроновая атака по Украине в ночь на 7 сентября свидетельствует о нежелании российского диктатора Путина завершать войну. Вместо этого он демонстрирует готовность к дальнейшей эскалации, пишет The Telegraph. Как говорится в материале, причиной поражения здания правительства могли быть либо обломки перехваченного беспилотника, другое возможное объяснение – дрон мог отклониться от курса из-за работы средств радиоэлектронной борьбы. По мнению некоторых аналитиков, для России сейчас нелогично бить по зданию правительства, ведь президент США может усомниться наконец-то, в том, что российский диктатор Путин действительно хочет завершить войну. Но за Telegraph зря ищет логику в действиях тупого ограниченного диктатора. Советник главы Офиса президента Украины Михаил Подоляк давно, годами советует не вестись на эту ловку так наивно. Издание напомнило, что после подобного удара по польскому консульству в Киеве президент США принял решение о поставках Украине зенитных ракет, поскольку опасался дальнейшей эскалации. Актуальным остается и вопрос, действительно ли Россия, ударив по помещению Кабмина, хочет допустить ответные удары украинских дронов по своим правительственным зданиям, ведь не исключено, что Украина может ответить симметрично, если ее политическое и военное руководство посчитает атаку преднамеренной. По мнению других обозревателей, обстрел помещения украинского правительства – это взвешенный, продуманный элемент стратегии Путина. Не думаю, что это случайность. Это скорее сигнал, что Россия имеет преимущество и может продолжать эскалацию, считает бывший британский военный атташе в Москве и Киеве Джон Форман. По его словам, войска Путина часто поднимаются и спускаются по эскалационной лестнице, и это является своего рода элементом стратегии сдерживания, чтобы уменьшить украинские ответные удары и ослабить решимость Запада, а также продемонстрировать военное превосходство, как будто бы Москвы. Но, отмечает за Телеграф эскалации, следует считать не только удар по правительственному зданию. Последний авианалет был не только самым массированным с начала полномасштабной войны, но и 7 с июня случаем применения более 400 дронов одновременно. Эта тактика все более масштабных волн атаки истощает и без того ограниченные запасы украинских перехватчиков ПВО. Москва также начала бить по энергетической инфраструктуре, пытаясь парализовать электросеть в холодный сезон. Такой подход совпадает с недавней речью Путина, в которой он отверг легитимно Зеленского и заявил о невозможности заключить мирное соглашение с нынешним украинским правительством. Предполагает издание. В Украине надеются, что это заявление Путина, а также его удары по украинским городам помогут убедить президента США Дональда Трампа, что именно российский диктатор он и является главной преградой его мирным инициативам. Фактически, Путин вышел из негласного соглашения не бить по центрам принятия решений, анализируя специфику последних ударов агрессора, военно-политический обозреватель группы информационное сопротивление Александр Коваленко. Российские пропагандистские площадки массово пытаются сейчас оправдать удар по зданию Кабмина на тем, что это был удар украинской же ракеты ПВО. Сама абсурдность такого оправдания поражает. Это же надо, чтобы украинская зенитно управляемая ракета, настолько точно сбившись с курса, попала именно в кабинет премьер-министра. На самом деле в этой истории есть несколько моментов, важных для понимания. Зачастую между странами в ходе войны конфликтов всегда приняты негласные правила нанесения ударов, среди которых существует табу на устранение первых лиц государства, которые могут быть задействованы в урегулировании конфликта, либо которые легитимизуют капитуляцию одной из сторон. Да, бывают случаи, когда это негласно это будет игнорируется, но в целом мы видим, что с 2022 года Верховная Рада, Кабмин, Банковая стоят неразрушенные до основания, относительно невредимые. Но вот в ночь на 7 сентября Россия пошла по кровавой наклонной. Удар 7 сентября – это был официальный выход России из этого негласного табу и недвусмысленный намек на то, что в случае продолжения Украины политики игнорирования российских ультиматумов, зона ударов будет расширяться. Кроме всего прочего, это конвульсивная реакция на горящие российские НПЗ. Своего рода угрозы. Хватит бить по нашим НПЗ, или мы продолжим наносить удары по административным зданиям в Киеве. В свою очередь, эта угроза должна быть в глазах западных партнеров Украины, особенно США, в лице Дональда Трампа. Нивелирована тем, что это не российский был удар а это украинцы сами себя обстреляли. Правда, долго ли смогут поддерживать этот нарратив, если удары по админзданиям для них может оказаться в ближайшее время единственным принуждением Украины к прекращению нанесения ударов по нефтеперерабатывающим заводам? Я уже не в первый раз встречаю мысль, что этот удар развязывает нам руки в вопросах ответных ударов даже по Кремлю. Но не вижу в этом абсолютно никакого практического смысла. Неразрушенная Спасская башня, а очередной горящий НПЗ с годовым оборотом нефтепродукции 6-7 миллионов тонн будет оказывать давление на Россию. Спасская башня может спонтанно всполохнуть в самом конце войны накануне нашей неоспоримой победы и неизбежной капитуляции России. А пока у нас более приоритетные цели с куда большим КПД, и по конвульсиям российских оккупационных войск это заметно. И пока в глазах Дональда Трампа преимущественно доллары, в глазах его адекватного окружения как раз-таки полное понимание угроз со стороны Путина, которые все больше расширяются. Поразив здание Кабмина и нанеся наибольшую атаку с начала полномасштабной войны, Россия намеренно обостряет войну. Это уже говорим и видим не только мы, но и спецпредставитель Дональда Трампа по вопросам Украины Кит Келлок, которого мы по-хорошему называем надежным украинским ПВО. И видим, что эта его функция ранее действительно была схемой рабочей. Я две недели назад был совместно с премьер-министром Юлией Свериденко в этом здании. История показывает, что события могут выйти из-под контроля из-за таких действий. Именно поэтому президент Трамп работает над тем, чтобы остановить эту войну. Эта атака не является сигналом того, что Россия стремится дипломатически завершить войну. Пора, пора остановить лжеца и убийцу. В Сенате США призвали Дональда Трампа действовать. Причем призывают бить по Путину кардинально. С таким призывом вышел член американского Сената от Республиканской. Кстати, партии Том Тиллис, он резонно отметил, личная встреча американского лидера с кремлевским упырем привела ровно ни к чему. Нет, не к мирному урегулированию, а напротив, к демонстративному продолжению жестокой войны. Трамп встретился с Путиным три недели назад. С тех пор Путин встретился со своими коллегами-авторитарными лидерами, чтобы сговориться против США. Затем он вернулся в Москву, чтобы санкционировать крупнейший авиаудар по Украине с момента начала своего незаконного вторжения. Пора остановить этого лжеца и убийцу. Но сам Дональд Трамп применять кардинальные меры вовсе не торопится, а продолжает искать диалог с российским диктатором, с которым намеревается созвониться уже в ближайшее время. При этом президент США убежден, российско-украинскую войну закончить он вполне способен, ведь у него для этого есть волшебная, но не совсем рабочая палочка, необходимый опыт и решительность. О своей позиции Трамп рассказал журналистам в понедельник 8 сентября по возвращению с теннисного чемпионата. Дональд Трамп прокомментировал последний российский обстрел Украины, заявив, что он очень недоволен происходящим, но верит, что войну Удастся урегулировать. Я не в восторге от того, что там происходит. Я верю, что мы это урегулируем. Но я ими недоволен. Я недоволен ничем, что связано с этой войной. Очень скоро, в ближайшие несколько дней, я пообщаюсь с Путиным. Мы это сделаем. Ситуация между Россией и Украиной. Мы разрешим ее. Я уверен в этом. Я раньше завершал конфликты, считавшиеся неразрешимыми. И мне даже не нужно их перечислять. Нам очень жаль, что эта бессмысленная война продолжается. Милания сильно переживает за детей. Это ее очень беспокоит. Впрочем, Трамп также заявил, что готов приступить ко второй стадии санкций против России, заметила издание Reuters. На вопрос журналистов относительно того, готов ли уже Белый дом вести санкции против Кремля и наказать российского диктатора Путина из-за массированных ударов по Украине, Трамп ответил утвердительно. Я готов, заявил президент США. Но вот сроки ведения санкций и другие детали решил не называть. Встреча с Трампом дала Путину то, чего он хотел. И очень жаль, что Украина не была представлена в анкоридже на Аляске. А для завершения войны нужны не только опыт и знания, но и усиленное давление на Путина. Есть только один способ остановить убийцу, лишить его оружия. А оружие Путина это энергоносители. При этом, да, мы даже не сомневаемся, что Трамп искренне желает завершить эту войну, но если мы говорим о справедливом, о длительном мире, важно его и обеспечить, а не просто на непонятных условиях остановить огонь, отмечает в интервью ABC News президент Украины Владимир Зеленский, призывая союзников не ограничиваться частичными мерами и дальше давить на Москву. Я очень благодарен всем партнерам, но некоторые из них продолжают покупать нефть и российский газ, и это несправедливо. Поэтому мы должны прекратить какие-либо закупки энергоносителей у России. И, кстати, любые соглашения с Россией мы не можем заключать, никаких соглашений, если хотим их остановить. Зеленский также приветствовал планы Шависти, вторичные тарифы против стран, поддерживающих торговлю с Москвой, назвав это правильным шагом. Кроме того, Зеленский рассказал ABC News, который, какой он видит победу Украины в войне с Россией. И подчеркнул, пока Путин не реализовал свою главную цель – оккупацию всей Украины, ему нас не победить и голыми руками не взять. Мета Путина – оккуповать Украину. Путін, звісно, хоче повністю нас окупувати. Для нього це перемога, і доки він не зможе цього зробити, перемога на нашому боці ось чому для нас виживання це перемога, тому що ми виживаємо завдяки нашій ідентичності, нашій країні, нашій незалежності. Вот это правильная позиция. Удары по российским НПЗ, производство собственного оружия, закупка партнерского. Вот как мы должны действовать, дабы остановить эту войну. А то, что Трамп не может остановить Путина, это пусть он переживает. Не нам стоит пить валерьянку, а ему. Ведь его слабости бездействия перед лицом террориста номер один в мире – это проблемы реноме и статуса Трампа, а не наши. Отмечает весьма уместно в разговоре со мной политехнолог Тарас Закородний. Это его личная проблема. Никто же не просил его ехать к Путину. Нам не стоит переживать о том, как себя чувствует Трамп. Понятно, что на него оказывается давление и со стороны СМИ, и через демонстративные удары по центру Киева. Сейчас давление оказывается и на Европу. Европейцы любят говорить, давайте помогать, давайте поддерживать, но при этом сами продолжают покупать нефть и нефтепродукты, в том числе через лазейки, например, в Индии. Поэтому давление необходимо усиливать и в первую очередь ударами по территории России. Это ставит США в положение, когда они, как в случае с Израилем, могут приписать себе результат уже после того, как Украина сделает свою работу. Нам важно вовлекать американцев в нашу оборонку. Пусть покупают наши дроны, инвестируют, открывают для нас экспорт. Переговоры ведутся не только за столом, но и через создание рычагов давления и взаимозависимостей. США сейчас не могут жестко давить на Китай именно потому, что пока они занимались зеленой энергетикой и внутренними дискуссиями, Китай строил экономические зависимости, например, в сфере редкоземельных металлов. Поэтому и нам нужно формировать подобные взаимозависимости. Когда они появятся, отношение к нам в Вашингтоне будет совсем другим. Ну вот европейцы едут ломать голову и свое нежелание полностью пойти в отказ от российских кровавых ресурсов вместе с Трампом. Последний анонсировал визит европейцев в США и будут обсуждать завершение войны в Украине. Некоторые европейские лидеры приедут в нашу страну в понедельник, во вторник индивидуально, сказал глава американского государства, не уточнив, кого именно имеет в виду. Власти США в ближайшие дни обсудят возможные новые санкции против РФ, подтверждает глава Национального экономического совета при Белом доме Кевин Хассет. Да, Вашингтон готов усиливать санкции против Кремля, но без решительности воли европейцев не справиться. Они должны поддержать новые ограничительные инициативы, говорит и министр финансов Шаскот Бессен в интервью NBC News. По его словам, 5 сентября президент США Дональд Трамп, вице-президент Же Уэнс как раз имели очень продуктивный разговор с президентом Еврокомиссии Урсуле фон дер Лайн на эту тему. Мы готовы усилить давление на Россию, но нам нужно, чтобы наши европейские партнеры следовали нам. В случае, если США и ЕС – смогут ввести дополнительные санкции и вторичные тарифы в отношении стран, покупающих российскую нефть, российская экономика будет в полном коллапсе, и это сможет заставить главу Кремля Владимира Путина сесть за стол переговоров. 1 сентября Бессон назвал отвратительными российские обстрелы мирных городов Украины и заявил, что Вашингтон вскоре рассмотрит все варианты давления на Россию. Ой, да нам санкционное море по колено. Никакие санкции не смогут заставить Россию изменить свою последовательную позицию. Хребрятся усики Путина Димка Песков. Вот так типа смело отвечая на заявление президента США Дональда Трампа о его готовности вести дополнительные санкции против России. Но утопят вас европейцы, причем действительно совместно с США в собственных фекалиях. ЕС готовит новый мощный удар по российским финансам и по нефти. Бить будут по энергетике, криптобиржам и системам платежей России анализируют нюансы предстоящей финансовой атаки по Кремлю издание Bloomberg среди возможных мер ограничение работы российских платежных и кредитных систем криптобирж а также новые шаги против нефтяной торговли страны ЕС рассчитывает согласовать часть мер ША делегация европейских чиновников отправилась в Вашингтон для переговоров о совместных действиях ША и Европа вместе могут создать экономический коллапс чтобы потолкнуть Путина к переговорам с Украиной отметил как мы слышали Скотт Бессен. и хоть президент ША Дональд Трамп пока воздерживается от введения прямых санкций против РФ, однако он удвоил тарифы на индийскую нефть до 50% из-за продолжения закупок у России, напоминает Блумберг. Москва уже находится под жесткими санкциями, но частично компенсирует их за счет поставок через Китай и третьи страны. Кроме того, Россия нашла покупателей для своей нефти и газа в Индии и других государствах. В США же обсуждают возможность введения санкций против так называемого теневого флота российских танкеров, а также против энергетических гигантов, таких как Роснефть и Лукойл. ЕС также планирует расширили список ограничений, включая запрет на перестрахование судов и ограничения для трейдеров нефти в третьих странах. в Брюсселе обсуждают новые запреты на экспорт товаров и химикатов, которые используются в военной промышленности России. под удар могут попасть и иностранные компании, включая китайские, которые поставляют эти товары Москве. ведь Китай стал ключевым поставщиком комплектующих для производства дронов, которые Россия использует для атак на украинские мирные города. отдельно ЕС рассматривает применение инструмента против обхода. С в частности, в отношении Казахстана. И это ой как важно. По данным Евросоюза, некоторые товары, импортируемые страной в больших объемах, переправляются в Россию для производства вооружений. Однако, для применения этого инструмента нужны веские доказательства и согласие всех стран ЕС. Финальная версия санкционного пакета может измениться в ходе обсуждений в ближайшие недели. Среди дополнительных мер – визовые ограничения, ограничения для портов, портов, обслуживающих теневой флот, а также санкции против сервисов с военным применением, включая искусственные искусственный интеллект. Ожидается, что новый пакет будет представлен официально в ближайшие дни. После полномасштабного вторжения России в Украину ЕС ввел уже 18 пакетов санкций, которые привели к резкому сокращению импорта с территории России. ЕС в рамках 18 пакета против России снизил потолок цены на российскую нефть с 60 до 47,60 долларов за баррель. Решение вступило в силу 3 сентября. Надо, надо еще больше и больнее. Ведь даже в условиях санкций Россия нарастила свой так называемый теневой флот, который и играет ключевую роль в обеспечении поставок российской сырой нефти покупателям. То, что так называемый теневой флот нефтяных танкеров расширился после введения ряда западных санкций против России, заметил главный экономист крупного торгового дома Трафигура Саат Рахим, цитирует его Reuters. Поскольку появляются новые санкции ограничения, теневой флот еще больше увеличился, отметил Рахим. По его словам, теневой флот в этом году рос медленнее, но продолжал расширяться, поскольку новые суда часто заменяют те, что находятся в черном списке. При этом эксперт отметил, что пошлины США до сих пор имели ограниченное влияние на мировую экономику и спрос на топливо. Производители устанавливают свои бюджеты капитальных затрат на следующие несколько месяцев с учетом цены 60 долларов за баррель, что является уровнем безубыточности. Что касается предложения нефти, то в США сократилось количество нефтяных вышек и ожидается, что объемы добычи остановятся на текущем уровне. У Орбана, тем временем который которые как раз-таки падок на кровавые российские энергоресурсы, и вовсе крышак поехал. Видимо, недавно премию от Путина получил. Российская уже есть, будут и другие. Орбан заявил, что после переговоров Украину поделят на три зоны. Да и вообще, судьба наша, мангует путинский троянский конь в Европе, уже решена. Премьер-министр Венгрии Виктор Орбан цинично заявил, что в результате текущих переговоров о гарантиях безопасности для Украины ее территория будет разделена на три зоны. Российскую, демилитаризованную и западную передает Магазин. По убеждению Орбана, нынешние дискуссии в Европе о гарантиях безопасности фактически уже признают существование российской зоны какой-то, а сейчас обсуждается только ее размер и формат. Орбан отметил, что вопрос, касающийся так называемой демилитаризованной зоны, пока тоже открыт. Судьба Украины, кажется, решена. Сегодня в Европе элегантно рассуждают о гарантиях безопасности, но эти гарантии фактически означают разделение Украины. Результатом разделения Украины станут российская зона, демилитаризованная зона и западная. Российская уже существует. Сегодня дебаты идут лишь о том, сколько регионов она должна включать, придумал себе венгерский премьер. Кроме того, Орбан в очередной раз выступил против вступления Украины, конечно же, и в ЕС, и в НАТО, и везде, отметив, что это якобы приведет к войне с РФ и развалит экономику Европы, как будто Россия так не воюет против Европы. В то же время он призвал заключить соглашение с РФ, которое предусматривало бы стратегическое сотрудничество и отказ Украине от членства в евроатлантических структурах. Нашу судьбу. Ровным счетом, как давно уже и судьбу. Россиян решаем только мы. Убери одного, напугаясь десяток, укакаются тысячи. Наши глаза, уши и руки возмездия всюду. Москву украсили листовками по случаю дня гур, напомнив россиянам, что расплата неизбежна. Листовки были расклеены в разных районах: столицы страны агрессора на заборах, в парках, остановочках, общественного транспорта, на столбах да и просто на стенах подъездов. Там надпись: кристально ясная, на общепонятном, как говорится, для России. Ответственность неизбежна после всех преступлений, которые совершили московиты на нашей земле, наивно надеяться, что их обойдет заслуженное наказание как сегодня, так и всегда. Жители столицы так называемой России, очевидно, могут надеяться на особые поздравления от украинской военной разведки уже совсем скоро, сказал наш источник ГУР. Просветительской работой для россиян занимаются наши спецслужбы на просторах РФ. Впрочем, с каждым днем все больше россиян и самопрозрению, озарению и самообучению тоже к этим всем процессам доходят. Рассуждаем о рисках для кремлевского режима изнутри и извне мы вместе с военным экспертом Романом Светаном. Проводят просветительскую деятельность. Это вот то, что я о чем я говорю. Спецслужбы должны заниматься именно ситуации внутри страны противника. То есть разными механизмами мы вчера говорили вот про сайты, на которые наши гуровцы, скорее всего, потому что там они не, не было подтверждения. Ну, понятно, что спецслужбы, то есть, хакеры работают на сайте, залили. Кстати, о том же миллионе уже погибших из-под из политических хотелок Путина военно-политических. И за и следующий миллион за ними. Ну, и ГУР, естественно, показал как минимум свое присутствие в столице россиян в Москве. Кстати, вот в последнее время видно по всей территории России, усилилось это движение, сопротивление путинскому режиму, сопротивление войне. Пришло понимание того, что за первым миллионом, который Путин угробил уже угробил на этой войне, за первым миллионом пойдет второй миллион уже ж никто не останавливается, пойдет второй миллион, никто в этот второй миллион попасть не хочет, потому это сопротивление есть, его надо просто подогревать с одной стороны, подсвечивать, как-то пропагандировать, ну это надо должны заниматься наши специалисты ближе к земле и своему муженьку Киасаяну. Пришла беда, отворяй ворота, плачется пропагандистка Маргаритка Симоньян. Это, конечно, как посмотреть, кому беда, кому нам радость. Симоньян, как и Русь-матушка, сглотнула и рассказала, что у нее диагностировали страшную, тяжелую болезнь. И ей, ой, как не жаль, предстоит операция. О своем состоянии, о том, что уже практически готовится к земле, Симоньян, хоть ее никто особо и не спрашивал, сообщила в эфире пропагандистской помойки «Россия 1 воскресенье 7 сентября. Свой диагноз уточнять не стала, впрочем, небольшая уж и разница, от а чего они дохнут. Я посчитала, что я обязана прийти сегодня в эфир и сказать правду, потому что всегда лучше самим говорить правду, чем давать аудитории питаться слухами, которые обязательно пойдут и просочаться через телеграм-канал, и сливные бачки и прочее. Я должна сказать правду и должна подбодрить тех, кто проходит через ту же самую правду. Вы, конечно, знаете, что мой муж Тигран Асаян, девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят у нас в России, пришла беда, отворяя ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы. За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь, под этим орденом. И я все равно пришла, потому что патриарх сказал, что я воин. Я пришла поддержать... В январе Симонян заявила, что ее муж Тигран Киасаян пережил клиническую смерть и находится в коме. У него, как многие знают, давным-давно очень больное сердце, написала она. Симонян находится под станциями Украины, Европейского Союза, Канады, Великобритании, США и других стран, многих. В апреле 2024 года СБУ сообщила ей о подозрении на основании собранных доказательств о призывах к убийствам детей. Таковые публичные заявления звучали в частности в декабре 23 года. Кроме этого, российская пропагандистка неоднократно агитировала за продолжение ракетно-бомбовых ударов по гражданской инфраструктуре Украины. Да, и России тоже. Ранее, в марте 2023 года, симоньян уже сообщали о подозрении за посягательство на территориальную целостность и неприкосновенность Украины сделает пластику, поменяет зубы, цвет волос и свалит в неизвестном направлении. И это один из многих сценариев того, зачем боброедка может манипулировать своим здоровьем. А зачем еще? Подумали мы вместе с политехнологом Тарасом Закородним. Это все работает в комплексе. Кто-то должен пожалеть, а кто-то отреагировать. Зная циничный характер этих людей, можно предположить, что они способны даже инсценировать смерть. Она может сбежать, сделать пластические операции, перекрасить волосы в блонд. Поэтому я не верю в искренность этих людей, в отличие от тех, кто сидит перед телевизорами и не осознает, что смотрит на пропаганду. Они все прекрасно понимают. И Скобеева понимает, и Соловьев понимает. Это образованные люди, которые сознательно используют разные технологии. В целом, такие печальные новости в кавычках не могут не радовать украинцев. Все хотят, чтобы это произошло как можно скорее, и чтобы они уже начинали привыкать к земле. Я не исключаю разных циничных приемов, на которые они могут пойти, лишь бы уйти от темы. Потому что именно эти пропагандисты первыми понимают, когда что-то идет не так. Они внезапно заболевают, начинают вести себя иначе, потому что все прекрасно знают. Расплата ⁇ это не вопрос мести, а восстановление равновесия справедливости. Джордж Сантаяна. Ирина Узлова, наша программа 20 минут. Приходите к нам завтра, а пока подписывайтесь на YouTube 24, оставляйте лайки, комментарии, берегите себя. Увидимся и победим.